Подошла к концу очередная цифровая археологическая экспедиция, в ходе которой были обнаружены вот эти древние артефакты. Как видим, это платы, которые были извлечены из культурного слоя, они несут на себе следы загрязнения, так как еще не подвергались никакой чистке. Поэтому вы можете их видеть в самом таком не есть первозданном их виде. Вот именно в таком виде они доходят до нашего времени. Как видим, на этих платах еще отсутствуют какие-либо микросхемы, все собрано на простых дискретных элементах. Мы видим вот на этих кадрах такие вот сборки, это своего рода заменители тогдашних микросхем. Как видим, логика здесь диодно-резисторная. Ну, тут еще также присутствовали транзисторы, поэтому это транзисторно-диодная логика. Но, к сожалению, древние охотники, собиратели цветных металлов уже повыковыривали эти транзисторы. Так что вот в таком виде дошли до нас вот эти вот реликтовые образцы вычислительной техники, на которой производились первые архаические вычисления.